Здравейте на всички! Отново се радвам, че можем да бъдем заедно да изучаваме Божието Слово. Приветствую вас снова и снова хочу поделиться с вами, что я рад, очень рад, что вместе можем изучать Божье Слово. Продължаваме с нашата изключително важна тема за победата над греха. Продолжаем изучать тему «Победа над грехом». Вчера с вас видяхме, че това е възможно да се случи. Мы вчера услышали и поняли, что это возможно. Как изглежда? Видяхме, че какво е греха. Что такое грех? Немножко опять повторение. А это нарушение. Какво означава победа над греха? А что означает победа над грехом? Съблюдение закона. Съблюдение закона. Много просто. Просто, да. И видяхме в Библията, че има много хора, които са успели да пазят Божите заповеди, да живеят без грех. И у нас много примеров в Библии, что люди могли жить без греха. Хора, които Бог нарича правдиви. И Бог называет их праведными. Като Ной, Это Ной, като Илия, като Енох, Даниил също е наречен праведен. Даниил тоже. Да, Павел, Елисей, да, много други, но за тези имаме директен текст, който го казва, най-малкото. Вот те... Да. Имаме за Авраам, че опази Божиите заповеди, също се казва и за него. Да, за Авраам, да, точно така, да. Видяхме също, че в последното време Бог ще има, и Той има, и винаги е имал един остатък, който му е верен и пази Божиите заповеди. И мы говорили о том, что в последнее время у Бога будет такой народ, Библия его называет остатком, который будет соблюдать Божьи заповеди. Божьите заповеди и вярата в Иисуса. Они будут соблюдать Божьи заповеди, и у них будет вера Иисуса. Да, както в Откровение 12:17. Это написано в Откровение 12:17. И в Откровение 14 глава го виждаме също за 144 000. И в Откровение 14 главе там говорится о 144 000, которые тоже являются Божьим остатком. Вижте един много интересен цитат. Прочитаем. За тези, които, понеже има хора, които не вярват, че можем да победим греха. Есть люди, которые не верят, что мы можем победить грех. Вижте какво се казва. И вот что написано здесь. Тот, кто не имеет достаточно веры в Христа, чтобы верить, что Он может удержать его от греха, не имеет веры, которая даст ему вход в Царство Божие. Виждате ли колко интересно? Интересная цитата, да? А можно подольше задержать? Да. Тот, кто не имеет, я повторю, достаточно веры в Христа, чтобы верить, что Он может удержать его от греха, не имеет веры, которая даст ему вход в Царство Божие. То есть это не настоящий. Да, ако ти не вярваш, че Христос може да те спаси от греха, если ты не веришь или мало веришь в то, что Христос может спасти тебя от греха, това означава, че ти вярваш, че Сатана е по-силен от него. Это означает, что ты веришь, что Сатана сильнее Христа. И той, все едно фараонът на Египет е по-силен от Бог и Бог не може да освободи людите си от това. Да, как будто фараон сильнее Бога, да? Да. Сильнее Бога, и Бог не может освободить своих людей, своего народа от рабства в Египте. Разбирате ли, това е същото нещо. Это то же самое. Защото робството в Египет на израелтяните е символ на робството от греха на всеки един човек. Потому что рабство в Египте это является символом рабства греха. Да, и Бог ги извежда към обещаната земя. Обещаната земя е символ на небесното царство. И Бог освободил их от этого рабства в Египте и ввел их в ханаанскую землю. Да. Вижте, много интересно изображение. Виждали ли сте от това изображение в интернет? Може би сте го забелязали. Вы видели в интернете это изображение? Да. Какво мислите за това изображение? Что вы думаете об этой картине? Белая одежда Христа. Как мислите, добро изображение ли?
Правильно изображает эта картина, символизирует эта картина то, что... Внутренне надо снять. Очень хорошо. Благодарю. Молодцы, Да, правильно да. заметили. Да, защото Поначалу так. това е много важно да го знаем това нещо. Это очень, очень важно знать это. Защо? Вижте, в Исаия 64 глава, 6 стих ни се казва, че цялата ни правда е като умърсена дреха. В Исаии 64:6 Да. Бог говорит, что вся наша одежда как запачканная одежда. Да, имаме цялата ни правда. Да, Точно така, да. вся наша И правда. в Захария 3 глава, можем да отворим Захария 3 глава, Захария 3:5. Захария 3:5. Там има много интересна ситуация, пак с едни изцапани дрехи, с една изцапана одежда. Там такая ситуация, Да. в которой говорится именно о этой Да. запачканной одежде. Да. Иисус же одет был в запятнанной одежды и стоял пред ангелом, который отвечал и сказал стоявшему пред ним так: «Снимите с него запятнанные одежды». А ему самому сказал: «Смотри, я снял с тебя вину твою и облекаю тебя в одежды торжественные». И сказал: «Возложите на голову чистый кедар». И возложили чистый кедар на голову и облекли его в одежду. Ангел же Господень стоял. Виждате ли колко е интересно? Интересно. На какво е символ умърсената дреха или умърсената одежда, нацапаните дрехи? Эта запачканная одежда является символом чего? На беззаконието, на греха. Беззакония, На греха можем да го греха. наречем. И какво? Тук това е Исус, Йоседековия син. Когато говорим за Исус, този с нацапаните дрехи, свещеника Исус. Здесь говорится об Иисусе, сына Йоседека. Да, а не говорим за Исус, нашия Спасител, нали? Это не о нашем Спасителе Иисусе. Да. А ангелът, който говори, той е Исус, който нашият Спасител Исус, който му говори. А ангел, который говорит, это и есть Иисус, наш И Спаситель. какво казва той? И что говорит Иисус, наш Аз Спаситель? покривам твоите изсапани дрехи с моята бяла одежда, така ли казва? Что сказал Иисус, что я одеваю его поверх его запачканной одежды, как здесь на Не. изображении? Какво казва? Първо вземам и премахвам, нали? Да, сначала надо снять, убрать, Прощавам. бросить грязную запачканную одежду. Изхвърлям ти греховете в дълбочините, Выбрасываю в морские глубины эту запачканную одежду, спасявам те от греха спасаю тебя от греха, и ти давам моята правда. и тогда я уже даю тебе мою правду. И когато Бог гледа на тебе, И когда Бог смотрит на тебя, той вижда моята правда, не твоята омърсена дреха. Он видит мою праведность, мою правду. И в теб няма нищо, даже едно парченце плат няма от тази одежда. И Мръсната. даже кусок от запачканной одежды нет, не осталось. Да, всичко е премахнато. Все это было, И всичко е бяла, Снято, бяла да. тържествена одежда. и человек стоит в белой торжественной одежде. Защото вижте, аз вчера говорихме за този стих в Матей. Вчера мы говорили в Мафея 1:21. Мисията на Христос. Какая миссия Христа? «Родит же сына и наречешь ему имя Иисус, ибо он спасет людей своих от грехов их». От греха. Виждате ли? Не в греха, не с греха. От грехов их спасешь, а не с грехами. Вижте един цитат от Духът на пророчество. В Духе пророчества вот что написано. «Исследуйте Писание, и вы увидите, что ни один сын или дочь Адама не был избран для спасения в непослушании Божьим заповедям. Виждате ли колко интересно? Потвърждение. И още един. Побеждающий наследует все, и буду ему Богом, и он будет мне сыном». Здесь, как мы видим, обозначены условия. Для того, чтобы наследовать все, мы должны бороться с грехом и победить его. Виждате ли? Борим се и побеждаваме, за да влезем в Небесното царство. Чтобы войти в Небесное Царство, мы должны бороться и победить. И как е? Правилно ли е това изображение или не? Как е Значит, направено тук?
правильно или неправильно это изображение. Това Я уже изображение отвечу. много им харесва на евангелските църкви на повечето. Да, в евангельских церквях так, они относятся с одобрением к этой. Защото в к этому тяхната изображению. теория за теб е важно да вярваш в Христоса. Греха можеш да си вършиш. Той Христос те намята върху, той ти покрива греховете и ти живееш с тях. Той те спасява с греховете ти. Их доктрина, эта картина отображает их доктрину, что только верь. И то, что ты, да, то, что ты грешишь, это ничего. Важно, что ты веришь. И това е много опасна доктрина от Сатана, който я прокарва и в нашата църква, за съжаление. Это очень опасная доктрина, которая исходит от сатаны, и, к сожалению, эта доктрина находит себе место и в нашу церковь. Затова, където ходя, Бог ми е вложил в сърцето да показвам тези неща, хората да знаят истината, да бъдат уверени в нея. И Бог мне вложил на сердце, куда бы я ни ездил, ни ходил, я объясняю вот именно эту картину, что она отображает, что она символизирует. Да. И правильно. Мысль одну. Сатана, он всегда хотел увековечить грех. Да. И вот как раз вот эта доктрина есть от сатаны, чтобы увековечить грех. От людей, от истины изъять, так сказать. Да. Что мы Да. во веки веков остаемся в нашей запачкане, а там Иисус нас покрывает нашей верой. И това е едно обвиненията на Сатана в небето, че няма как хората да живеят според Божите заповеди. Това не е възможно. И это один из обманов сатаны, что человек не может победить грех, он никогда не может сбросить одежду греха. Да. И он будет до последнего грешить и жить в этой одежде. Но Бог винаги във всеки период на човешката история е имал един малък остатък, който е живял според Божиите заповеди. Той е бил победител над греха. Но у Бога всегда, в любое время, историческое время, у Бога был народ, маленький народ остаток, который жил по его заповедям. Спомняте си по времето на Илия. Илия мислеше, че е само той. Помните ли, что Илия думал, что только он остался? Да, но имало още 7000 израелтяни. А Бог ему сказал, у меня еще 7000 в Израиле Да. осталось. Да, от много милионен Израил само 7000, но все пак. Да, из многомиллионного Израиля только 7000, но они есть. Така ще бъде и в последното време. Так будет и в последнее время. Да, защото Исус казва, че в Матей 7 глава, Матей 7 глава. ако прочетем там 12-13 стих, Матей 7, 12, 13. там се казва, тясна е портата, която води към вечен живот. Да. Ходите тесными вратами, потому что широкие врата и просторен путь, ведущий в погибель, и многие идут ими. Потому что тесные врата и узок путь, ведущий в жизнь, и немногие находят их. Сколько? Много или немного? Немного. Немного. Немногие находят. В Матей 22:14 какво казва? Матей 22:14. Казва, мнозина са призвани, но малцина са избрани. Да, это можете Ибо много сказать. званых, а мало избранных. Винаги така е било и така и ще бъде. Въпросът е дали ние ще бъдем част от този малък остатък. Да, вопрос такой. А мы будем частью этого маленького остатка? Вижте един много интересен цитат, който ни затвърждава с още веднъж. Еще одна интересная цитата. Да, ние всъщност го прочетохме, но чакаме късния дъжд. Първо, разбира се, имаме образна звяра, имаме неделен закон, но чакаме късния дъжд, изливането в пълна мярка на Святия Дух. Мы ждем поздний дождь, чтобы он излился в полной мере. Има такава теория в нашата църква, че когато дойде късният дъжд, той ще ни очисти изведнъж от греховете. Такая теория существует, может быть, в наших средах, вы, может быть, и слышали, что именно когда и зальется поздний дождь, тогда и мы освободимся от грехов. Да. Чак тогава. А вижте какво се казва тук. Вот посмотрите, что говорит Божия вестница.
Мне было показано, что если народ Божий не предпримет со своей стороны никаких усилий, но будет ожидать, когда придут времена отрады, в которые можно будет очиститься от всякой неправды и исправить все свои ошибки, если дети Божьи будут рассчитывать на то, что в это последнее время они смогут каким-то образом очиститься от скверной плоти и духа и приготовиться к возвещению громкого клича третьего ангела, они будут найдены очень легкими. Сила Божия сойдет только на тех, кто приготовит себя к этому, выполняя работу, которую Бог велит им выполнять, а именно очистить себя от всякой скверной плоти и духа, совершать святыню в страхе Божьем. Време отряда правилно ли е преведено на руски? Тук се говори за късния дъжд, за освежителните времена. Правильно ли здесь перевод, по-вашему, времена отрады? Когато прочетете времена отряда, това за късния дъжд ли говори във вашия превод? Аз не знам на руски дали е правилно. Как в вашем переводе это идет речь о позднем дожде, да? Тут непонятно. Добре, затова ви казвам в оригинала на английски. Поэтому я сейчас скажу, как в Когато оригинале. Елън Уайт казва, кога придут във време на отряда, това са освежителните времена. Не знам как е Освежающие времена, Да. на българском освежающие И тя има времена. предвид късния дъжд. Тя използва термина от Деяния на апостолите. И она имеет в виду, когда говорит об этих освежающих временах, что это Да. излитие позднего дождя. Да. Можно я прочитаю? Да. Здесь вот, адвентистский вестник, и когда начнется излитие позднего дождя. Да. И тут написано, в 1888 году мы вошли во время позднего дождя и громкого клича. Тот, кто утверждает, что поздний дождь не начал изливаться в то время, подвергает сомнению полноту Божьей вести. То есть Уже еще изливается тогда. с 1800. Да, но това са... Зонтики. Да, но на друго... Но не можем да си направим доктрина от един цитат. Нельзя да. доктрину. Пълнота се будет На друго място тя обяснява, че тогава са започнали капчици. Това са капчици. В другом месте она пишет, что это первые капли, большие капли позднего дождя. Ние говорим за пълното изливане на късния дъжд. А мы говорим, что в полноту изольется. Вие мислили ли сте, давам ви един... Да. Брат говорит, что правильно, капли позднего дождя. Господь был готов излить в то время Да. полноте. Но они не были готови, да? Да, они не были готовы. Виждате ли каква е разликата? Първо, неговият народ трябва да е готов и чак тогава Христос ще дойде. И ние можем да ускорим второто пришествие, ако сме готови. Значит, сперва народ должен быть готовым. Тогда и зальется Святой Дух. И тогда, что ты сказал, изольется Святой Дух? Да, и тогава аз съм загубил. Нищо не Да. можеш да кажеш. Спря... Да, ако може генератора някой да пусне, за да може да... По-лесно ще ни бъде тук. Но нека да ви разкажа нещо друго за късния дъжд. Ну, я хочу рассказать еще что-то о позднем дожде. Вижте колко интересно се получава. Имаме неделен закон. Примерно уже подошел воскресный закон. Да. Ние не можем да купуваме, да продаваме, ако искаме да сме верни на Не Бога. будем тогда покупать, продавать. Ставаме извън системата реално. И мы будем вне системы. Не можем да получаваме пенсия, не можем да работим държавна работа или... Не сможем получать свою пенсию, зарплату, не будем работать. Да. Не можем да пътуваме с транспорта, самолети да хващаме, нищо. Нельзя автобуси. будет нам ехать, переезжать с одного места. Не можем да минаваме граници на държави. Да, переезжать через границы. Да. И реално, обаче в същото време Бог казва, че точно този верен остатък ще разпространи Евангелието в целия свят. И в то же время именно этот народ, которым все это запрещается, и он то не может делать, другое не может делать, он возвестит третью ангельскую весть по всей И в Матей 24 глава 14 стих се казва, и това Евангелие на царството ще бъде проповядвано по целия свят и тогава ще дойде краят. И это Евангелие будет проповедано по всему миру.
Да, и в Откровение 14.6 се казва, че те проповядваха на всеки език, народ и люди. И Тоест, в Откровении третата ангелска вест. 14.6 там написано, что именно этот остаток будет проповедовать всем людям, всем народам. И замислили сте как е възможно това? И вы думали о том, как это возможно будет? Как този малък остатък ще проповядва Евангелието на целия свят, като той е ограничен и не може почти нищо да направи? Этого остатка ограничили, он ничего не может делать, он остался без средств, и одновременно с этим он по всему миру разнесет эту весть. Сила Святого Духа. Да, и вижте, имаме пример за ранния дъжд. Ако искаме да разберем какво ще бъде при късния дъжд, трябва да се върнем на ранния дъжд. Значит, чтобы понять, что будет, когда изольется поздний дождь, мы должны почерпать опыт из излития раннего дождя. Какво се случи при ранния дъжд? Спомняте ли се? Что тогда случилось, когда излился ранний дождь? Как ние, апостолите, можеха ли да говорят езици, които никога не знаеха преди това? Апостолы могли ли говорить на языках, на которых они никогда до тех пор не говорили? Да. Могли. Имаха ли мощно проповядване, така че хората да бъдат убеждавани, Святия Дух да работи в сърцата на хората? Могли ли они так мощно проповедовать, чтобы люди понимали, о чем идет речь? Пише, че хората бяха поразени в сърцата си. Това е изразът. Люди были изумлены. Как израза, не знам точно, при нас е поразени в сърцата си. Поразени в сърцата, изумлены этим словом. Вижте една много интересна ситуация. Имаме един етиопянин, който търси истината. Вспомним этой истории, Евнух. когда евнух этиопянин, он искал истину. Да, който беше на поклонение в Иерусалим и се връща обратно. Он был на поклонении в Иерусалиме и возвращался на свою родину. И Бог каза на Филип, Святия Дух. И Бог, Святой Дух сказал Филиппу: иди при него и му разясни писанията. Иди и объясни ему то, что он читает. И той чете книгата на Исаия, 53 глава за помазаника, който трябва да пострада. И он читает книгу, свиток от книги Исаии, 53 глава. Да, и пита, за кого се говори тук? За пророка или за теб? За пророка, за себе си ли говори или за някой друг? И он спрашивает Филиппа, о чем здесь идет речь? Это о пророке говорится или о ком-то другом? И той му разказва писанието, известява му цялата И Филипп начинает ему рассказывать, проповедовать, и той решава да се кръсти. И эфиопянин решил тогда креститься. И след това какво пише? Спомняте ли си? И потом помните, что написано? Че изведнъж Филип се озова в Азот. И вдруг Филипп телепортировался, так сказать. Святой Дух взял его и восхитил, и он оказался совсем в другом месте, в другом городе. Това естествено нещо ли или свръхестествено? Это сверхъестествено. Тоест, как го наричаме ние в фантастични филми едно време, като гледах, как го наричаме това нещо? Это действие фантастики. Когато ти си тук, штракваш и ти си в Молдова, например. Телепортация есть такая? Да, виждате, това се случва при ранния дъжд. Это случилось именно во времена раннего дождя. А ние знаем, че късният дъжд ще бъде в много по-пълна мярка. А мы знаем, что поздний дождь изольется в более полной много мере. по-мощно. Более мощно. Сега виждате ли как Евангелието, как тази малка група, без да може легално да пътува между граници, изобщо да бъде част от системата, как ще прогласи Евангелието? То есть, видите ли, как мы можем, вот эта маленькая группа, я говорю мы, дай Боже, эта маленькая группа, как может проповедовать Евангелие по всему миру, когда она ограничена, она легально не может ездить. Да? Легально она не может ездить уже в конкретный момент, но она до того уже должна быть рассредоточена. Какво? За един конкретен момент тя няма да може да пътува, по-кратък момент. Но до тогава тя трябва вече да е разхвърлена по целия свят. Да, но ние знаем, че тогава финалното разпространение, ако високият вид, кога се надава?
когда громкий клич 18.4, Откровение прозвучит, 18.4. Откровение 18.4. Кога е? Преди късния дъжд или след това? Громкий клич это до позднего дождя излития или после? После Елън Уайт пише, че третата ангелска вест ще набъбне, ще прерасне до високия вик благодарение на късния дъжд. Эллен Уайт говорит, что третья ангельская весть Нараства, набъбва, прераства. да, она перерастет в громкий клич Да, благодарение на поздния дъжд. из-за излития позднего дождя. Тоест, кога ще бъде разпространена основата на това, на тази вест? То Това е есть, след когда това. более можно распространиться эта весть, Евангелие. Да, сега ние разпространяваме, правим каквото можем. Сейчас мы распространяем, мы проповедуем, делаем, Да, что ходим можем. на различни държави, евангелизации, здравни Ездим в изложения. разные страны, разные евангелизации, выставки, вот вы рассказывали. Но без късния дъжд ние няма да можем да изпълним, няма да можем да дадем високия вик, финалната вест до целия свят. Но без позднего дождя, громкого клича не может быть, и мы не сможем вот так мощно распространить Евангелие по Да, всему миру. затова имаме този пример при ранния дъжд и в късния дъжд ще го има същото нещо. Поэтому Бог дал нам пример, как это получилось во время раннего дождя, вот так даже мощнее будет и во времена позднего дождя. Днес ти си тук в Леонивка. Сегодня мы здесь, в Леоновке. Да, не, говорим ти, един човек да кажем. Хорошо, Да, ты пример, сегодня ти живееш. здесь. Да, тук живееш. Да, каждому. Имаш си своето земеделие, ти си независимо. Ты живешь здесь, у тебя земледелие независимое. И Святия Дух ти казва, днес ти отиваш в джунглата в Танзания, там има едно племе, което иска да разбере истината, търси истината. И Бог тебе говорит, сегодня тебе говорит, ты должен поехать в Танзанию, там есть какое-то племя, и ты должен им рассказать о Штрак, Христе. и ти се озоваваш там и говориш танзанийски. И И вот го разказваш. ты Писание. телепортируешься, Святой Дух тебя берет отсюда и бросает там в этих джунглях, и ты сможешь рассказать. Да, звучи невероятно, нали? Это невероятно, фантастически. Но ние го звучит. виждаме това при ранния дъжд, Но при апостолите. это случилось во времена апостола, во времена раннего дождя. И късният дъжд знаем, че ще бъде много по-мощен. А мы знаем, что во времена позднего дождя там все случится более мощно. Да, и Силно. примерно ти си вкаран в затвора при все още, например, малката скръб. Во времена малой скорби, вот ты находишься примерно в тюрьме. Да, обаче ангел идва, так всички спят дълбоко и ти излизаш през решетките и заминаваш. И как во времена Петра, ангел входит, все спят, и он тебя выводит. Това е, което тюрми. имаме го записано това при ранния дъжд. Раз это записано во времена раннего дождя, И как няма да се случи в по-голяма мярка при късния? как это мы можем думать, что это не может случиться во времена позднего Това дождя? тук не са художествени измислици. А это здесь не художественный вымысел. Това са реални неща, които са се случили. Это реальные вещи, которые случились. И ние, ако нямаме вярата в Божието Слово, на всяко Божие Слово, И если мы не верим любому Божию слову, със сигурност няма да имаме вярата необходима да влезем в Небесното Царство. тогда, как здесь было записано, наверняка у нас не будет такой веры, которая даст нам вход в Божие Царство. Кой ще получи Божият печат? Кто получит печать Божия? Може ли някой да получи Божият печат, ако все още не е победил грехът? Может ли кто-нибудь получить Божью печать, Да. если Не е победил греха. не победил грех? Да. Сейчас мы живем во время приготовления. Печать Божия никогда не будет поставлена на чело нечистого человека. Она никогда не будет поставлена на чело тщеславных людей, любящих мир. Ее никогда не получат люди с лживым языком или лукавым сердцем. Все, надеющиеся получить печать, должны быть непорочны перед Богом, потому что они кандидаты на вечную жизнь. Това е много важно също да го знаем. Это очень важно знать. И когато утре чуем някой да проповядва нещо против тези неща, че не можем да победим греха, И завтра, если кто-нибудь будет проповедовать что-нибудь, которое отличается от этих
наставлений. ние ще знаем, че той е лъжец и че истината не е в него. И мы будем знать, что он является лжецом, и правда не в его словах. Да, и можем да Но- покажем доказателства от Божието Слово, от Божият пророк, че това не е истина. И тогда мы можем сказать и показать эти доказательства из Слова Божьего и из слов Божьей вестницы. Има нещо, което ще ни помогне в победата с грехът, защото следващите ни часове ще бъдат как да стане това, как Бог иска ние да знаем и Той иска да ни помогне да победим грехът. И сейчас я вам покажу, что мы должны сделать, чтобы победить грех, как это получится. в Защото вие си действительности. спомняте каква е нашето естеството, с което се раждаме. И помните, о чем мы говорили, что каково состояние нашей природы, как мы рождаемся, с каким естеством. Да, и прочитай. Ибо плоть желает противного духу, Галатам. Люди ненавидят грешника, но любят грех. Христос ненавидит грех, но любит грешника. Бог иска да ни промени, иска да промени това естество. Бог хочет изменить это естество, человеческое естество. Как да се отвърнем от греха? Как отвернуться от греха? Необходими са две основни неща. Необходимо две вещи. Да, нека да. Ты не сможешь отвернуться от греха, пока не возненавидишь грех и не полюбишь чистоту, истину и праведность. Виждате ли? За да се отвърнем от греха, ние трябва да намразим греха. Чтобы отвернуться от греха, мы должны его возненавидеть. Как да стане това нещо? Как это может получиться? Както казах, има две неща, които могат да ще ни Как я помогнат много. сказал, две вещи помогут нам в этом. Да. Първото нещо е познаването в дълбочина на Христос. Нека да прочетем. Первое – это знать Христа, познать Христа очень глубоко. Нека да прочетем. Когда мы познаем Бога так, как нам это дано, наша жизнь станет примером постоянного повиновения, благодаря правильному пониманию Христа и общению с Богом мы начинаем ненавидеть грех. Видите ли? Благодаря правильному пониманию Христа и общению с Богом мы начинаем ненавидеть грех. Това е едно нещо. И сега първо ще разгледаме точно това. Малко по-голяма дълбочина Исус, неговият характер и какво Той е направил. Это первый пункт, и мы сейчас рассмотрим именно. Ще отговорим на няколко въпроса. Мы ответим на несколько вопросов. Знаем ли мы Христа? Ценим ли его характер? Да. Была ли смерть Христа на кресте фиктивной? Да. Рисковал ли Христос, принимая нашу природу, придя в человеческом облике? Да. Виждате ли интересни въпроси, Это интересные вопросы, в които някак си ги оставяме без много повърхностно ги разглеждаме. Сега или? По принцип. В принципе, мы очень поверхностно рассматривали эти вопросы. Ще видим каква е природата на Христос, с какво естество Той се ражда, идвайки като човек. Посмотрим, какова природа Христа. Нека първо да видим с какво естество се ражда Адам. Давайте сначала посмотрим, какова была природа Адама. Да, нека да видим. Адам был искушен врагом и потерпел неудачу. Непостоянный грех стал причиной его отступления, потому что Бог создал его чистым и праведным, по своему образу и подобию. Он был непорочен, как ангелы перед престолом. В нем не было никаких порочных принципов, никакой склонности ко злу. Но когда Христос пришел, чтобы встретиться с искушениями сатаны, Он облегся в плоть, подобную плоти греховной. Видите ли какво е естеството на Адам? Никакви склонност за греха. Вот как был создан Адам, без склонности к греху. С каква природа дойде Христос като човек? А какую природу принял на себя Христос, когда Он пришел в наш мир? Защо е важно да го знаем? Някой ще каже, това не е толкова важно. И почему это так важно? Некоторые могут подумать, что это не так важно. Да, това е много важно, съществено важно. Защо? Но это очень важно. Защо? Защото ако ние смятаме, че Христос се ражда с естеството на Адам,
без никаква склонност към греха. Почему это важно? Потому что если мы считаем, что Христос пришел на нашу землю и принял природу Адама до грехопадения, Той не може да бъде наш пример. он не может быть нашим примером. Защото вижте в Матей 11 глава, 28, от 28 до 30 стих, Матей 11 глава, 28 там не се казва: от 30. елате при мене всички, които се трудите обременени, и аз ще ви успокоя. И вземете моето, и вземете моето иго върху себе си. И вземете моето иго върху себе си и се научете от мене, защото съм кротък и смирен по сърце и ще намерите покой на душите си. Защото моето иго е благо и моето бреме е леко. Матфея 11 от 28 до 30. Придите ко мне все труждающиеся, обремененные, я вас успокою. Да. Возьмите иго мое на себя и научитесь от меня, ибо я кроток и смирен сердцем, и найдете покой душам вашим, ибо иго мое благо, и бремя мое легко. Какво казва Исус? И се научете от мене, нали? Да, научитесь от меня. Да. Тоест, можеше ли Исус да каже: елате и се научете от мене, ако Той се беше родил с предимство пред нас? Может ли Иисус сказать: идите и научитесь от меня, если у него было какое-то предимство перед преимуществом перед обыкновенным человеком? В 1 Петрово 2 глава 21 стих, 1 Петрово 2.11. 1 Петра 2.11. Да. Там се казва, че Той е наш пример и да ходим по Неговите стъпки. Там написано, что Он является нашим примером, и мы должны пойти по Да. Его стопам. Да. Нашел кто-то? 1 Петро 2.11. 2.21, извинявам се. 2.21. 2.21, извинете. Да, не 11, 21. Ибо вы к тому призваны, потому что и Христос пострадал за нас, оставив нам пример, дабы мы шли по следам Его. Можеше ли Христос да бъде наш пример, да ни каже: ето аз живях живот без грях и ти можеш, ако Той имаше предимство пред нас? Мог ли быть Христос нашим примером? И сказав: вы должны следовать по моим стопам, идти по моим стопам, следам, если у него было преимущество перед нами. И да каже: щом аз успях да победя греха, да живее без грех, и ти можеш. И сказать нам: раз я победил грех, значит и ты можешь. Он оставил божественную природу. Ако той се беше родил с естеството на Адам, если он родился с природой Адама, аз бих могъл да му кажа: не, ти няма как да ми кажеш, че и аз мога, защото ти се роди с предимство пред мене. На тебе ти е лесно да го кажеш това. Я тогда сказал бы ему: тебе очень легко так говорить. У тебя преимущество, ты съвсем по-другому. У тебя другой старт. Аз нямам този старт като тебе. Разбирате ли? Да, у меня такого старта нет, как у тебя. Това не би било честно от негова страна да иска нещо ние да направим, а той да има предимство пред нас. Это было очень нечестно. Сделать то, что он делает, а у него такие преимущества. Христос честен или не? Справедлив или не? Христос, по-вашему, честен, справедлив или нет? Разбирате ли? Той не би ни го казал това нещо. Он не сказал бы нам это. И тук е момента да отворя скоба, защо беше много важно да разберем дали се раждаме грешници или с греховно естество. И сейчас я возвращаюсь к нашим первоначальным размышлениям. Почему так важно знать и понимать, грешники ли мы, как мы рождаемся, грешниками или с греховным естеством? Защото ако ние вярваме, че се раждаме грешници, т.е. с вина вече, потому что думаем, если мы рождаемся грешниками, то есть с вина, с виной перед Богом, да, това означава, че Христос е невъзможно да се роди с нашето естество, защото в него няма грях и вина, нали? А это означает, что Христу было невозможно родиться в этом нашем естестве, природе, потому что там написано, что в его естестве не было греха.
Не, защото в Христос няма как да има грях в него. Потому что Христос, в Христе нет греха. Разбирате ли? Виждате ли логика в това? Мисля, че не. Да повторим отново. Да, другими словами. Да повторим отново. От Библията виждаме, че Христос се ражда с нашето греховно естество. В Библии написано, что Христос принял нашу природу с рождения. Да, защото в Евреи 4 глава 15 стих, Евреям 4:5. там ни се казва, 15. защото нямаме такъв първосвещеник, който да не може да страда в нашите скърби, но имаме такъв, който във всичко е бил изкушен като нас, но пак е без грях. Евреи 4:15. Ибо мы имеем не такого первосвященника, который не может, извините, сострадать нам немощных наших, но который, подобно нам, искушен во всем, кроме греха. Как пише? В почти всем. Почти всем. Нет. Не, какво пише? Во всем Во был всем. искушен. Виждате ли? Това означава, че Христос има нашето греховно естество Раз он искушен, значит у Христа такая же природа. и по същия греховна. начин е бил изкушан. По същия начин. И подобно нам был искушен. Не подобно, същото. 100% същия Подобно начин. на, Да, написано добре. здесь. Да. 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 Не знам на руски подобна. Подобно нам искушен во Трябва всем. същото. Какво означава същото? Но На он русский говорит как это не слышно? подобно, а таким же В образом. пълност, разбирате ли? Не долу-горе. Да, полностью был В искушен. оригинала така го пише, не знам дали на руски А е у така вас или не. как? Как написано? Подобно, да? Это неверно. Это 100% как нас. Это верный превод. Правильный перевод на 100%. Аз не знам да, разбирате ли? Да. Защото подобно не означава също. Подобно, как Позависи здесь от думата, написано, не означает один к одному на 100%. Да. И защо А това е важно? тоже. Защото ако ние се раждаме грешници, Почему это важно? Потому что если мы рождаемся грешниками, с грях, с грехом рождаемся, това означава, че Христос няма как да бъде роден като нас, с нашето естество. это означает, что Христос не может родиться с таким же естеством, грешным Разбирате ли? естеством. Разбирате С ли грехом. логиката или не? Не с грешным естеством, а он не может родиться с Виж, грехом. Ако ние сме, Чтобы Христос родился, и был виж, грешен. ако ние сме грешници, ако ние се С раждаме рождения. грешници, Если мы с рождения грешники, то есть виной перед Богом, да, възможно ли е Христос да се роди по същия начин като нас? возможно ли, чтобы и Христос родился с виной пред Богом? С грях. С грехом, с виной пред Богом. Невъзможно е, у него нет грях. Невозможно, потому что Разбирате ли? написано, что в нем нет греха. Да, это невъзможно. Затова с вас доказахме, че ние не се раждаме грешници с грях, Поэтому мы доказали, что мы не рождаемся грешниками с грехом, с виной пред Богом, но ние се раждаме с греховно естество, А т.е. только- с тази склонност към а греха. только с греховным естеством, природой. То есть мы склонны грешить. И така Христос се ражда с нашето греховно естество, И- със същата склонност. И Христос именно родился вот с такой природой, с такой склонностью согрешить. Да, Таков и должен у нас быть первосвященник, святой, непричастный злу, непорочный, отделенный от грешников и превознесенный выше небес, который не имеет нужды ежедневно, как те первосвященники, приносить жертвы сперва за свои грехи, а потом за грехи народа. да. Очень хорошее доказательство. Непричастный злу. Включает ли это отсутствие греховной склонности? Не разбрах въпроса. Всичко това, което той го Да. прочети, той добави от себе си, включвайки в това и склонност към съгрешаване. Не е склонността към съгрешаване. Той имаше същата склонност към съгрешаване, но не се подаде на нея да съгреши. Виждате ли А там разликата? что, написано у вас, что включая и склонность к греху? Стоит двоеточие. Такой должен быть. Две точки. Идет перечисление Да, через запятую. да. Святой, непричастный злу. Два еврея. Склонность входит в категорию причастности к злу.
Ето. Нет, не входит. Ние с вас видяхме, че да бъдеш... Спомняте ли с какво изучавахме малко по-напред? Имаше една точка, какво не е грях. Спомняте ли с какво не е грях? Помните ли, что не является грехом? Ако мисъл дойде, ако изкушение дойде, но зависи от нашият отговор на това. Значит, искушение может прийти, мысль греховная может прийти, но зависит, как мы относимся к этой, как реагируем. Да, пожалуйста. 1 Иоанна 3:5. Да. В нем нет греха. Это мы сказали, да. Но ето вижте, нека да прочетем от духът на пророчеството. Видяхме, че греховното естество носи тази склонност, т.е. тази слабост на плътта, тази склонност към греха. Мы видели, что греховное естество, греховная природа, она носит в себе именно эту склонность к греху. Да, но не е грех, да. А склонность. Да. Нека да прочетем тук. Дайте прочитаем. Самата склонност не е зло. Сама склонность это еще не зло, это еще не грех. Слава зло, когато ти се отдадеш на това изкушение. Она становится грехом, когда ты... Или зло, становится зло. Да, злом. Да. Когда ты поддаешься этой склонности. Нека да видим в прав текст от духа на пророчеството за естеството на Христос. Приняв на себя падшую человеческую природу, Христос ни в малейшей степени не разделил ее греховности. Виждате ли? Падшую. Това означава след Адам. Это означает, падшая природа означает, что это природа Адама после согрешения. Да, и следващия. Облачившись в человеческие одежды, Сын Божий сошел на уровень тех, кого Он хотел спасти. В нем не было ни вины, ни греховности. Он всегда был чист и непорочен, но все же Он взял на себя нашу греховную природу, облекая свою божественность человечеством, чтобы связать ее с падшим человечеством. Он хотел искупить для человечества то, что Адам потерял через непослушание для себя и для всего мира. Нека да прочетем още няколко. Давайте прочитаем еще. Видите, как ясно здесь все написано? Да, это все ясно написано. Это духа пророчества. Для того, чтобы он мог понять искушение, возникающее у людей, ему нужно было принять грешную человеческую природу, чтобы понять искушение. Бог распорядился, чтобы Христос принял на себя облик и природу падшего человека, чтобы он стал совершенным через страдания, и чтобы он сам выдержал силу жестоких искушений сатаны, чтобы понять, как помогать тем, кто подвергается искушениям. Виждате ли? Можеше ли Исус, даваме логичен въпрос, можеше ли Исус да ни помогне на нас в нашите изкушения, ако Той самият не беше ги изпитал по същия начин? Мог ли Иисус помогать нам во всех наших искушениях, если бы Он не... Сам не победил. Ако не е изпитал същите изкушения. Если Он сам не испытал все эти искушения, которым подвергаются люди. Това е невъзможно, разбирате ли? Это невозможно. Няма как да стане, някой да им помогне, той не го знае изобщо това нещо, как да стане. Поможет, когда он сам не знает, что такое искушение и как... Давам ви пример. Ето, например, Миша се опитва тук да направи шпакловка на стените. Примерно. Миша хочет да направиш шпакловка? Да. Что? Шпаклевать. Шпаклевать, да, шпаклевать. Това е майсторска работа. Это работа мастера. Това не е за всеки да каже на Алена, ела сега ти шпакловай. Это мастерское дело, и примерно я не могу это сделать. И той ми казва, ела Делян да ми помогнеш. И он говорит, Делян, иди помоги мне. Аз мога ли да му помогна, ако аз самият не мога да правя шпакловка? Сможет ли он помочь ему, если он сам никогда не делал эту шпаклевку? Пробвайте да дадете на някой да направи шпакловка, който никога не е правил, да видите каква шпакловка ще направи. Попробуйте дать кому-нибудь, кто никогда не делал шпаклевку, и посмотрим, что он сделает. Той аз няма да мога да му помогна. Ако аз не съм го правил това нещо, аз не съм го никогда изпитал. не делал, я не могу ему помочь. Невъзможно това нещо. Это невозможно.
Вижте, знам, че тези въпроси са трудни. Я знаю, что это трудные вопросы. Да, но с Божията помощ ми се иска да ги изясним, трудното да стане лесно. Но мне хочется с помощью Бога выяснить все это, и чтобы трудное стало более ясным. Защото ако се объркаме по един от въпросите, ни се губи цялата логика и ние самите се объркваме. Потому что если мы не поймем одну вещь, то тогда мы запутаемся во всех остальных И вопросах. после няма да можем да обясним даже и на други хора. И мы запутаемся, и другим мы не сможем объяснить. Нека да прочетем още малко. Давайте прочитаем еще. Христос взял на себя грехи всего мира. Он был вторым Адамом. Приняв на себя человеческую природу, он прошел по земле, на которой споткнулся и упал Адам. Приняв на себя человеческую природу, он проявил большой интерес к людям. Он остро чувствовал греховность, позор греха. Он наш старший брат. Он пришел, чтобы доказать, что люди могут жить безгрешной жизнью благодаря силе Божией. Виждате ли? С каква сила Христос победи? Какой силой? Как Бог победил? Как Христос победи? Не, как Христос победи? Бог. Как Христос победил? С каква? Благодаря силе Божией, Благодаря силе Божия, виждате ли? а не своей собственной. И Той ни показва на нас как ние можем да живеем безгрешен живот. И Он показывает нам, Он стал примером, как и мы можем жить безгрешной Через какво? жизнью. Не через наша сила. Через какво? Не своей силой, а именно благодаря силе Божией. Да. Нека да видим, имаше ли Христос преимущество пред нас. Было ли у Христа преимущество над нами? Аз ви вече казахме стихът в Евреи 4.15, Я вам уже сказал, Евреи че Той беше 4:15, изкушен что във написано всичко там, като нас. что Он был искушен. Нека да прочетем Во от всем, книжа на как и вековете. мы. Да. Многие считают, что так или иначе Христа не могли одолеть никакие искушения, но в таком случае Он не смог бы занять место Адама и удержать победу там, где Адам потерпел поражение. И если бы человека постигали испытания хоть на йоту более трудные, чем те, что перенес Христос, тогда Он не сумел бы помочь нам. Но наш Спаситель принял человеческое естество со всеми его склонностями. Он облегся в человеческую природу, которой свойственно поддаваться искушению. Нам не грозят испытания, в которых бы Он не выстоял. Виждате ли? Това е най-доброто тълкование на Библията е от библейски стихове и от духът на пророчеството директно върху това. Лучшее толкование этих вопросов находится в Библии и в духе пророчества. Когато Библията сама обяснява себе си или духът на пророчеството Когда обяснява Библия Библията. сама объясняет себя, или когда есть ясное указание на то в духе пророчества. По-ясно от това няма как да стане. Яснее этого Всичко друго, основано на човешки мнения, все остальное, что основано на человеческие, личные человеческие суждения, няма стойност. так нет, Когато искаме да знаем Божията воля. это не важно, нет стоимости, да? Да? Когато искаме да знаем Божията воля. Когда мы хотим узнать Божью волю. Това е Любые много важно. человеческие суждения здесь не играют. Да, нека да прочетем още малко. Да. Отново от книжа на вековете. Сатана выставляет божественный закон любви законом своекорыстия. Он утверждает, что невозможно повиноваться заповедям закона. Вину за падение наших прародителей и за все горестные последствия греха он возлагает на Творца, побуждая людей смотреть на Бога как на виновника их греха, страданий и смерти. Иисус должен был разоблачить этот обман. Уподобившись нам, Он был призван показать пример послушания. Для этого Он принял человеческое естество и прошел через выпадающее на долю человека испытание. Он должен был во всем уподобиться братьям. Если бы нам пришлось переносить то, что не довелось испытать Иисусу, сатана мог бы утверждать, что Божья сила недостаточна для нас.
Поэтому Иисус был подобно нам искушен во всем, и Он перенес все испытания, которые переносим мы, и не воспользовался ни единым своим преимуществом, ничем, что было бы недоступно и нам. Придя на землю, человеком Спаситель боролся с искушением и побеждал силой, данной ему Богом. Он говорил: «Я желаю исполнить волю Твою, Боже мой, и закон Твой у меня в сердце». Виждате ли, с каква сила Христос победи всяко изкушение? Видите ли, благодаря какой силе Христос победил все искушения? Вижте, какво изкушение имал. И посмотрите, какое искушение у него было. Божествената му сила е на разположение. Тя е там, във ъгълчето. Он может воспользоваться своей божественной силой, да? Да, но той имаше достъп до нея. Он мог использовать эту силу. Но ако я беше използвал, спасителният план щеше да се провали. Но если бы он использовал эту силу, свою божественную силу, все, конец спасительному плану. Той нямаше да може да бъде наш пример. Он не смог бы быть нашим примером. И виждаме, че той използва сила, която е достъпна за всеки от нас. А он использовал именно силу, которая доступна любому из нас. Да, и той може с чисто сърце да ни каже: ти можеш да победиш, както аз победих. И он честно может нам сказать: как я победил, так и ты можешь победить. Да, същата сила, чрез която аз победих, тя е там на твое разположение. Та же сила, которую я использовал, эту силу ты можешь взять и использовать тоже. Да, просто следвай моят пример, ходи в моите стъпки. Только следуй моим примерам, ходи по моим следам. Защо ние се проваляме? А почему мы Да, проваляме как? Падаме. да, падаем? Да. Следваме ли Христовият пример? Мы следуем Христовый пример. Когато той с Христа. часове се молеше. Когда он часами молился. Когато той с часове изучаваше Божието Слово. И когда долго изучал часами Божие Слово. Когато той прекарваше времето си да помага на другите хора. Когда он свое время проводил, чтобы помогал людям. Знаете ли колко е средното време на един адвентист за молитва? От Генералната конференция са правили анкета. Есть такая анкета, статистика из Генеральной конференции. Сколько, это средняя, да, средний показатель, сколько времени проводит адвентист в молитве? Колко време? Знаете ли? Предположите, кажете долу-горе средното, колко Ваши мислите, че е? предположения. 3 минуты. 3 минути на ден. В день. 3 минуты в день. Можем ли, среднее. сега, да ви питам така, можем ли за 3 минути на ден, Можем ли мы за эти 3 минуты? но това е средното, това означава, че има хора и с по-малко. Это означает, что есть люди, которые еще меньше молятся. Може би се брои молитвата, когато се на масата благодарят за храната ви. Това е. Может быть, считают и молитвы за столом. Можем ли за 3 минути на ден да имаме същата сила, която Христос имаше? Можем ли иметь силу Христа, если мы 3 минуты в день Да. общаемся с Богом? Брат говорил такую цитату в вестнице, да, что молитва – это дыхание души. Да. Если мы 3 минуты в день только дышим, то остальное время что человек? И какво става? Гипоксия. И по същия начин с 3 минути на ден ние умираме духовно. И мы умираем духовно, если молился Иовис. Молитва Иовиса. На кой? Кой е Явис? Явис. А кто такой Явис? Явис Галат, когато за кой има предвид? Не той каза, че 3 минути се е молил Явис. Явис кой беше? Той от Стария Завет. Знаем за Явис Галат, тези, които от града Явис Галат, които Саул освобождават филистимците. Не знам дали за това става въпрос. А каком Явисе? Иовис, молитва Иовиса, она там, Боже, чтобы не расширь мои пределы, чтобы не горевать. Расшири ми пределите. И Господь расширил его пределы. Он родился там слабействый, болезнь мать его родила. Той най-слаб се родил от братята си, се е молил: разшири ми пределите, за да не страдам, и Бог му разширил пределите. Ние не знаем колко време той
Това, че е написано едно изречение в Библията, не значи, че това е молитвата му за цял живот и То, веднъж что на ден. написано там одна молитва, там два слова, это не означает, что он в день молился. Но за нас е невъзможно да имаме силата, която Христос имаше с 3 минути на ден молитва. Да, если мы будем следовать примеру Иисусу, то невозможно иметь силу Христа, раз не молимся. Ние не следваме неговите стъпки по този начин. Тогда мы не идем по его следам. Ние не следваме неговият пример. И не следуем его примеру. И когато ни победи изкушението, И когда нас искушение победит, ние се оправдаваме, да, ама то Христос беше Божий син, той беше и Бог. мы начинаем оправдываться, да, но я не как Христос, Христос был Богом. Защото на нас хората ни е много угодно да имаме оправдание чрез някой друг или чрез Нам нещо очень друго. выгодно всегда оправдываться, да, оправдываться. Както Ева каза, ама ти, защото създаде змията, тя е виновна. Да. Или ти си виновен, защото създаде змията. Вот Ева, помните, как оправдывалась? И Адам, и Ева оправдывались. Да, и Адам каза, жената, която ти ми даде, тя ме излагала. И Адам тоже оправдался, что жену, которую ты мне подарил, дал, она меня заставила. Това е типично за нас, част от нашето греховно естество. Это является частью нашего греховного Да търсим естества. вината навсякъде, но не и в нас. Да. Все остальные виноваты, только не я. Защото си слагаме други приоритети в нашето ежедневие. И так оправдываем наши приоритеты, которые... Трябва да изкарам пари, трябва да направя това, другото, третото. Надо И време за Бога. заработать деньги, надо то сделать, другое сделать, времени не остается. Нека да имаме кратка почивка и ще продължим. Давайте отдохнем немножко и Да, продолжим. 10 минути 10 минут. до 11:15, ако може. И да 15. завършим с една молитва, моля на някой от вас в края. Через 15 минут снова соберемся, и Да. кто хочет, кто побужден Святым Духом, пусть помолится.